Всем привет! Я София, и сегодня я проезжаю. Наконец-таки я проезжаю. Ну, це я купила этот временный таки домик. Я, этот домик я пока, я подарю своей подружке, вы ее знаете, Мика. Ну. О, настало время собирать вещи. Я там уже дайки вещи себе завезла в твой домик. Мне надо сидеть на маршрутку, чтобы просто до того домика заехать. Тут посуда останется Микки. Я новый новую купила, а свою туда завезла. Тут, в принципе, холодильник останется для мейки. Холодильник останется для... Ой, да, Микки. то тут я проведу рунтур. Тут у меня такая моя комнатка, тут мои все сбережения, их осталось очень мало, потому что я себе этот дом покупала и много чего покупала еще. Вот мои животные, ну, вот это, это пятеро, ну, утечки. Потом, моя, потом, такие, то, как, я не знаю, как это породно называется, собачка О, и качечка тоже. Ну, тут мои всякие вещи, ну, короче, вы поняли, это моя спальня. Потом, э, тут у меня такой пол, тут у меня ванна, слушайте, одежда, тут ванна, короче. Э, дальше у меня и до кухня вместе и залом. Вот тут такая вот кухня, как вы бачите, а тут такой зал. Тут у меня, вы спитаете, у меня тут все навалено. А то что у меня просто... Я не знаю, у меня нет места, куда служить. Я это недавно принесла. А тут моя любимая комната. Тут, кстати, включается подсветка. И это, кстати, еще моя любимая комната. Но ну, она просто очень красивая. Тут ракетки. Одна дырявая. Все тут дырявое, видите? Ну, осталось только собрать вещи. Я тут уже все позбирала. И у меня тут много а, чего. Не, треба тільки ждать, поки грузчики приїдуть. А то я грузчиків заказала, треба їх ждать. Так ну, ми вроді сюди приїхали, чого нікого немає. О, грузчики приїхали пошли. Надо їх піти позвати. Добрий день до мене, так. Да. Ну, пішли в комнату. Так. А uh, что тут все надо забрать и подождите. Надо, я вам расплачусь. Дальше сами. А тут я так... Я своими животными пишу. Пошли, Лаки и Белла. Пошли. Тики, сбережения, главное украдить мои. Ой, тики, сейчас забыл положить сюда свою ц... э, игрушку. Так, все моя. Все коробки. Тяжелые. Коробочки. и коробка за... Коробка с меня я її сама заберу. И мне не могу куда положить, це. Ладно, сейчас придумаем. Так, мы уже разобрались тут. Так, ну ладно, все, мы пошли завозить такие коробки тяжелые тоже. Ага, коробки дуже сильно тяжелые. Так, снова мне главное не опоздать на маршрутку. Скорее надо идти. А я подружку надо подождать точно. О, а тут, скажите, она и пришла уже. Ладно, лаки, Белла, пошли. О, да, привет, заходит. Да, да, привет, привет. Так, ну что, мы идем, да-да? Может тебе сейчас поплатить? Не, не надо. Ну, не, не, может тебе заплатить за да? него? Да не надо, все, ладно. Ладно, я пришла, тетя. Да, да, все, пока. Если на помощь мне. Ага, окей. Ключи я тебе и дала, да? Да, да, дала. Ладно, все, пошли. Я чуть не забыл свой гироскутер, точно. Я что не забыл. Такий дорогий. Так, надо його включить. Все включило. І можна їхати. двері. Так, ми тут уже дійшли до станції. Піду, пока собі щось куплю. Так, нам тут своїх зверяй ставить, главное, щоб ніхто не укра. Так, це... А, мені надо на тип топ. Топс. Так, піду щось куплю. Тут нікого нема, странно. Ну, забыла, забыла рюкзак свой. Там что-то никто не утек. Где цей? А, да-да-да, я тут, я тут, я тут. Тут, по-моему, другой был. Ну ладно, так, где мой кошелек? Ой, взяла. кошелек с ключами. Ну все. Так. Так, надо все заложить туда. Так, э, мне, пожалуйста, один бутербродик. Один бутербродик О, белый, с белым хлебом. И мне, пожалуйста, еще можно кофе с пенкой. Да, конечно, можно. Зараз все дам. Бутербродик с белым хлебом. Вам с собой Вам с собой идти? Эти тут, там да, не с собой. Так, давайте берем вот эту чуточку. Тербродик и кофе с пенкой. Латы. Латы, да? Да, да, латы. Так, где свободные стаканчики. А, ага, вот есть готовы уже съесть. Ну, а, нет. Стаканчики, да. Так, и ваше латы. Так, вот так, сейчас плачу. А, да, все, оплата прошла успешно. Так, сейчас на кошелек положить. И все. До побачення. До побачення. Так, теперь... так, я чуть своего кофе попью хотя бы. О, тип-топ-топ. А, не, а, да. А, мне на ок 16.55. А сейчас 16.50. Ого. Блин, вот тут на часах, ну тут меньше чуть-чуть, наверное. Так, с... боже, мы не сейчас надо забирать, скоро моя станция. Через пять минут говорите. Так, заб... так все сюда. Так, сюда я надо, А не, сюда не влазить, ладно. Так, сюда. Сте... вылазьте вам сюда, не вы. Так, сберу свой ручной а потом свечи мадан чемодан, потом это сюда положу и пошли быстро. Сейчас вот так лучше сделаю. Блин. Я сначала замесу это в лифт. Оп, у вас в лифт. Ай, еще билет надо распечатать. Все, билет. Пошли за мной Лаки и Белла. Так, вот, все. А теперь вы. И чемодан сейчас надо забрать.

в портфель положу. Чемодан в руки. Чемодан сюда лучше вот, на пол поставлю. Так, зверят. Блин, все две минуты. Так, чемодан. И вы идите сюда. Блин, я могу все успеть. Залазьте сюда пока что. такая своеобразная. Я пришла. Так, с вы у нас тут? Да, да. Так, уж меня билетик денежки. Угу. Сейчас. На, все вам. А, спасибо. Обожаю. Так, вы же, за... вы тут, да? Да, мы тут. Я тут, так, с... наверное, себе новый чемодан прикупить. Так, с... вы, вылазь, а мне не надо подождать мой дом еще. Мне еще пешком надо будет чуть-чуть идти. Вы сюда. Потом рюкзачок наверх положим. Зверят, наверное, тоже наверх положим. Надо передумать. Зверят тоже, наверное, наверх. Я сюда сяду пока что. О, так. -с, дальше. Дальше подождаем чуть-чуть. Все поезд поехал. Так, ну осталось чуть подождать. Ну, мне минут 10 примерно здесь ехать. Посажу пока в телефоне. Надеюсь, я его не забыла. О, все. Вкусняшки и телефон. Ой. Так, и можно в телефоне как раз оплатить. Чем так, ну ладно. Так, мы уже останавливаемся. Мы уже останавливаемся. Euh, так, установилась. О, мне как раз тут-таки чуть-чуть угора работать. Ну ладно. Um, так, надо достать. Сэ. Так, надо. Да. телефон, В рюкзачок. Там, блин. Так, потом рюкзак. Потом чемодан. Euh, чемодан сюда положим. И вы сюда залазьте тоже. О, все, уместилось все. Это мои, это а мои игрушки. Это а мои гроши? Понятно, я их забираю. Так, дальше надо пить. Тут какая девочка стоит. Ну ладно. Ладно, все, надо идти дальше. Все, я пришла. Так, ну мы наконец-то приехали. Хух. Тут нас встречают, то как противобуется. Я заказала безумие красивый дом. Хочу чипсы взять поесть. Чипсы и, и воду. И колу тут хочется. хочу. Вот там у нас часики. Энергетики разные. А тут у меня супер красивый поднос. Можете брать идею. Можете, кстати, брать идею дома. Можно. Так, дальше. Дальше идем. Поднимаемся на другой этаж. Так, тут стоїть мій велосипедик. У, у мене ніколи дом не буває темний. А Тут у мене така от прихожа. Ой, треба взяти свої ключі вдома свого. Так, де воно там? Надо будь-яких грушиків подождати. Відкриваємо двері вдома. І тут одразу сюди закриваємо. И сюда ложим ключи и денежки и кошельочек сюда сразу ложим. Потом у нас тут такая вот зона прихожка типа. Тут у меня тренажерная, у меня бы знаете бывает. Потом тут у меня кухня и зал. Вот тут такая вот прикольная штучка балкон типа. И у меня тут опять супер красивый поднос. У мене для животних всяка штучка різна. Так, потім у потім нас іде ванна красива. І спальня. саме красива. І як казали, тут багато різного всякого занесла. Ну а тепер кай розбігається. в вдуш залізла. Ого, вона якось була. Його... Сама ще якось летіла. Боже, всі по різним кімнатам розбіглися. Ну, хоча б двоє в одної комнаті. Ооо, жрать, я хочу пожрать. Ммм, дайте поесть. О, семечки, вкусно. Такс, дальше у нас хтось є. У нас три... Ладь. Ой. Я у вас їх так багато, я уже запуталась, белла. Не тут хочу поїсти, поїсти, поїсти. вкусно. И теперь нам надо попыть. Вкусно там. Ладно, я сюда. Я сюда. Я тут буду на диванчик сяду. дальше... Ой, Качка, да что удалила? дальше у нас думаю, мой шкафчик. Ну, шкаф. так, потом... потом у нас... Да, я сюда положу свой блокнот. Надо ждать грузчиков. Когда они все-все привезут. Мои... Ну, а тут чемодан нехай будет стоять. Так. Ну, а ждите влог в следующей серии. Ой, ну не серии, а в следующем видео. Будет влог. В следующем видео. О, кстати, можете брать идею дома. Я это уже по-моему говорила, но я не помню. Блин, надо... Срочно сходити в магазин буде, а то поїсти взагалі нічого немає. І тут все пусте. Ну, Надо здати грусики. Тук-тук-тук. О, це грусики, кстати, прийшли. Уже так швидко, що тільки п'ять минут пройшло. Такс. Проходьте. Ось у вас коробки дуже сильно ті Так, все ваши коробки. Так, ваши коробочки. Ага. Так, все, мы пишем. Так, сейчас надо все вещи разгрузить. И сначала ключами закрыть дом. И мне сначала надо разложить деньги. Вот тут хай будет одна стопка денежек. Сюда раскладу все остальные мои гроши. Так, ты сюда, так, сюда и сюда. Все. Все, надо куда сположить? Вот, все. А коробку, наверное, выкину. Так, мои все коробки. Ой, блин, что с вами тяжелые. Я не буду их поднимать. Так, с... лифт открылся. Так, надо их якось дотащить. Буду тащить по одной коробочке. Боже, какие они тяжелые. Надо их в зал хотя бы дотащить. Положу сюда все коробки. Все коробки дуже сильно тяжелые. Потом еще одна. Оп. И остальная коробка. Ой, уже сильно не хватает. Хух, надо чуть... Надо воды попить. Как я сказал, я уже свой посуд занесла. Надо воды поплыть. Набирайся воды. По Ой, боже, надо воды рел поплыть. Боже, так. Так, я уже все еще разложила. Это было, конечно, очень сложно. Ну, а я буду заканчивать видео. Так, ну о чем просто видео? Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока!